решил на закате сгонять, посмотреть новые места. Направление восточное. Мест с каждым годом хороших, где можно отдохнуть комфортно, спокойно. Их становится меньше и меньше, к сожалению. Причин на то много достаточно. Поэтому сейчас разведка боем на местности. Потенциально несколько точек интересных. Надо ножками проверить, чтобы потом знать, ехать туда толпой на выходные или надо что-то другое искать. Поверните направо. Прямо 8 километров. Практически все места, где есть подъезд к берегу, заняты. Я уже так достаточно далеко отъехал от трассы. То есть ищу, где встать. В общем, ситуация следующая. Если, конечно, не искать сосновый лес и песочек, хороший подъезд, то не проблема. Мест свободных много, потому что очень много подъездов к берегу реки. Ну а если желание встать в сухом сосновом лесу, то все места заняты. Что неудивительно. Народу очень много. Буквально проехал километров 5 от асфальтовой дороги до точки, где сейчас нахожусь. На этих 5 километрах, наверное, сколько, 8 лагерей, причем больших, и с автодомами. Народ стоит с огромными надувными шатрами. В общем, люди отдыхают. А куда же без грязи, без жижи? Зато там точно никого не будет. Ну, или хочется надеяться на это. Нашел неплохое место. Достаточно тихо. Сход к реке есть хороший. Берег, конечно, крутой, но спуститься можно. Вот. В принципе, рядом сосновый лес, песочек, сухо. Поляна. Даже запас дров есть. Решил сейчас перекусить быстро, поспать, проснуться на рыбалку, а потом уже готовить основное блюдо, испытывать вот этот вот казан. Место, в принципе, неплохое, но, конечно же, от воды закрыто. Недалеко проходит дорога. Сейчас там по ней постоянно носятся какие-то местные на питбайках, на квадроциклах. В общем, это неудивительно, потому что дорога рядом. Сварил я супчик авторский. Вот. Такой походный. Ну, на природе это очень вкусно. Дома, я думаю, я бы не стал это есть. Всем доброе утро. Спалось отлично, но я вот в курточке. Несмотря на то, что лето, ночью где-то было около плюс 6, плюс 7. Плюс влажность у воды, поэтому прохладно. Сейчас тоже плюс 10. Будем пробовать ловить рыбу. Рыбка плещется. Вот
так вот на берегу растет дуб. Ну, конечно, тут не один, понятное дело. Вот, а берег обваливается постепенно. Поэтому вот этот дуб — это будущий, наверное, коньячный столик из мореного дуба у кого-то. Смысл какой? Дерево падает в воду, уходит под слой ила и тысячелетиями, столетиями, в зависимости от того, когда его найдут и поднимут, лежит в воде. От этого структура меняется, дерево становится чем-то близким к минералу, уплотняется, и вот получается потом мебель в опытных руках. Слышал неоднократно легенды о том, что там, в советское время японцы предлагали бесплатно почистить русло Клязьмы, но с одним условием, что все, что они поднимут со дна, имелось в виду в первую очередь как раз дерево мореное, останется у них. Ну, таких легенд, правда, наверное, про каждую реку в России можно услышать, и не одну. Значит, план сейчас такой: поймать на поплавочную удочку малька и поставить хищный фидер. Вот что-то пока ни красный, ни белый опарыш, который я приготовил для малька, его не привлекает никак. Ну а вот он, долгожданный улов, уклеечка. Это как раз то, что нам нужно. Поймал 4 живца. Сейчас будем пробовать смотреть, насколько же у нас тут хищник активный. Время 7 утра. Поставил 2 хищных фидера. Конечно, течение сильное на речке, поэтому все равно он прибивает к берегу. Ну, ничего страшного, под берегом тоже может взять. Недавно к видео, которое выложил на канале, мне написали комментарий, мол, выезд понятно, а где рыбалка? Так вот, не знаю, для кого что является рыбалкой. Для меня рыбалка — это в первую очередь поиск новых мест, отдых на природе, посидеть с удочкой, подумать. А добыча рыбы — это немного другое. Поэтому вот 4 небольших уклейки поймал, на живца поставил оснастки в надежде, что хищник клюнет. Но даже если на этом улов закончен, я вообще не расстроюсь ни разу. Дневной сон прекрасен. Сейчас проверим, что у нас там с уловом. Да надо обед готовить или из улова, или из продуктов, которые куплены в магазине. Проверил я снасти. На одной живец вполне себе жив-здоров. Как раз ее перезакинул. А на второй или хищник ударил, или живец сошел. Не стал ее повторно устанавливать. Посмотрим сейчас, как себя первая поведет. Пока буду готовить обед, произойдет что-то или нет. Наконец стало жарко. Можно чуть-чуть позагорать, а то я уж переживал. Солнце вылезло. Все нормально. Это как без солнца. День солнцестояния летнего и без солнца. Начинается процесс приготовления основного блюда. Пошла картошечка. Такая красота.
А запах... Наверное, сейчас все звери там в лесу облизываются.